Здравствуйте, вот наконец пришла зима, у нас в Харькове минус 17, сейчас я покажу. Снимаю камин, как правильно топить углем. Вот сейчас покажу вам, сколько у нас градусов на улице. Потому что вот сейчас у нас 12 градусов, 8 число. Вот такой у меня камин, я уже показывал. Значит, топлю дуб и уголь. Ну, уголь такой, сеянка. Смотрите, значит, как правильно топить углем, я расскажу быстро. Значит, обязательно вытяжка должна быть обязательно, то есть не вытяжка, а дымоход всегда чистый. Следите за этим, это очень важно. Значит, он считается дровяной, но чтобы топить углем, нужно вот тут, значит, чуть-чуть приоткрыть дверцу. И вот тут открыть, на середину он откручивается. Вот это горит сейчас уголь. Как вам видно, горит уголь. Уголь не ахти, сеянка такой. Значит, повторюсь, что на улице минус 12. Дуб идет на ночь. Закладываю две полиняки, чуть прикручиваю. На 4 часа 2 совков угля, вот таких, хватает. Правильно топить так, чтобы тут было чуть открыто. Когда вы ложитесь спать, чуть-чуть прикрыли и чуть-чуть тут. Тут воздух, доступ воздуха должен быть обязательно. Если вы перекроете, то уголь у вас задохнется. То есть ему нужно большое количество воздуха углю. Дровам же нет. Когда вы топите один дуб, вы можете полностью закрыть. Если у вас чистый дымоход, он будет потихоньку греть. Сейчас покажу, какой уголь. Я говорю, что уголь не ахти, а я нигде в ютубе не нашел, как правильно такие камины топить. То есть уголь сеянка я брал как бы давно, ну вот. Вот, сеянка. Вот песок, ну, для моего камина очень-очень-очень-очень подходит. Вот такой вот каминчик. Повторюсь, что на улице сейчас минус 17. Сейчас, секунду, покажу. А вот у меня сколько в комнате. 24 градуса. Ну, это я чуть разогнал. Потому что в этом году дрова дорогие, как бы были. Очень дорогие, ну. А уголь у меня с прошлого года остался. Вот такой вот камин, как я показываю вам. Я делаю видео сегодня махом. Монтировать не буду. Ну что, тут чуть грязно. Лист обязательно железный. Еще водичку я тут ставлю. Ну, у меня, значит, где-то 86 квадратов вообще площади. Везде температура нормальная. Вот так, в принципе, будет правильно.